Радио Шансон представляет Из Парижа с футболом. Привет всем на часах 14 часов и 14 минут. Это значит, что на шансоне пришло время футбола из заключительного выпуска с полей Евро-2016. 30 дней французского Евро прошли как один. Мы грустили досрочному вылету сборной Украины. Радовались соседям полякам и восхищались Исландией и Уэльсом. Отчаянно болели за тех, кто остался и возмущались победной поступью Португалии, не одержавшей до полуфинала ни одной победы в основное время. Это был один из самых парадоксальных и малозрелищных турниров. Но вместе с тем, подарившим такое количество драмы сенсаций, лицом чего стала голливудская развязка в финале, когда уже без своего унесенного на носилках капитана португальская команда сумела выиграть свой первый такой долгожданный титул. Из Парижа с футболом благодарит вас, уважаемые радиослушатели, и предлагает вам финальную программу проекта. Сегодня мы подведем итоги Евро 2016 вместе с нашим дорогим, любимым футбольным аналитиком Алексеем Беловым. Алексей. Здравствуйте! Алексей, в итоге победила команда, которую не только вы, но и многие считали скучной в чем-то. Манеру игры называли вообще окопным футболом, как не разочарованы, ведь многие деньги ставили. Нет, вы знаете. А... У этого португальского монстра, которого я так долго обвинял там, и в убийстве игры, и в похоронах, и в отказе от своего сердца. Сердце оказалось очень горячим, только оно проявилось себя по-другому. Самый решающий момент, когда казалось уже ну, вот, все гайки то есть, когда Роналду сидел сломанный на 26-й минуте, а в этот момент Португалия проявила себя настолько духовитой, настолько мощной, настолько невероятной командой, что Uh, у Франции не было шансов выиграть. Я думаю, если бы он не сломался, если бы Роналду был, то Роналду бы забил десятый мяч и стал бы рекордсменом чемпионата Европы, а Франция выиграла бы чемпионат Европы и все были бы довольны. То есть Португалия, по сути, продемонстрировала такое, такое немецкое хладнокровие вот до финала да? и в самый ответственный момент вот именно показала ту самую горячую игру. Uh, uh, те, кто сейчас критикуют Португалию, забыли, как свои победы добывал Бундестимп в свое время и uh, Мюллера там лучшего бомбардира до недавнего времени чемпионатов мира и Европы э, называли мусорщиком, подметальщиком вот именно за умение вот этот найти шанс а то как Бундестим стоял в обороне и то как они в 1974 году с голландцем играли многие забывают конечно хочется видеть зрелище но таковы сейчас тренды, доминирует именно выдержка, командная работа максимальная, когда все работают вот, и максимальное использование своих шансов. Ну, это как Кличко, в принципе, тоже в свое время обвиняли в том, что, в общем-то, бокс у него какой-то вот не совсем уж зрелищный, что как-то вот нету того... Да, в свое время вот. приходилось, как бы, спорить со многими знатоками, которые говорили, ну, он же, ну, смотри, он как мельник. Я говорю, ну, он мельник, но он выигрывает. А люди хотят, чтобы а совмещалось... А не судят, и во и, и эстетство хотят, чтобы совмещалось, и при этом, чтобы был эффект но так не бывает. в мире больших чисел есть определенные тренды, когда доминируют сначала как бы, ну вот как титикака испанская была, когда контроль мяча, когда много комбинаций. Сейчас сейчас эра Лестера, когда доминируют команды, которые сидят в окопах, ждут, помните, как в «Рабром сердце»? А потом раз, два, три и вперед. И они, как бы понимаете, усыпляют своих соперников и наносят ядовитый удар. Единственное, что они вместе с этим усыпляют и зрителей, и зрителям тяжело сидеть по 120 минут и на это все смотреть. Но ну, если смотреть но другой на другой стороны, как на да. шахматы, вот, то то, как это все работает, подстраховка, насколько просчитан каждый шаг, насколько выверено каждое движение, этим нельзя не восхищаться. Просто для этого нужно понимать, как бы, вот как эти все схемы работают. Ведь смотрите, Португалия на этом Евро остановила самые быстрые команды. Хорватию, которая выиграла группу смерти. А они остановили Уэльс, который поразил всех своей беговой работой. И всех они просто заманивали в капкан, выжидали и наносили смертельный удар. Точно так же было и с Францией. Хотя Франция могла все решать в основное время. Но, опять же, кураж, опять же, ситуация с Роналду. И опять же, тот момент, когда вот этот Роналду сидел, э, уже нанесли травму на восьмой минуте, он еще 20 минут пытался играть. И вот эти 20 минут реанимировали его в глазах даже тех хейтеров, которые его ненавидели. Очень многие признавали, что они не хотели болеть за Португалию. Но благодаря тому, что они, э, благодаря тому, что Роналду вот проявил такое мужество, то произошло то, что произошло. То есть, то есть результат закономерен. В принципе, да. Ну а что по сборной Украине? А, в принципе, Португалия выиграла чемпионат в стиле сборной Украины. То есть надежно сзади, взаимопостраховка, быстрые контратаки со звездами. Но чего же от не отличия, хватило нашим-то Отличие от Украины у нас не было такой командной работы, не был один за всех, и наши звезды так не пахали, как Роналду. Просто последний эпизод. Это когда он стоял на бровке с перемотанным коленом и вместе с тренером показывал своим партнерам идите вперед и указывал. И он в этот момент не смотрел ни на кого, он был полностью отдан игре. Это был его чемпионат. И, наверное, эта голливудская история так должна была сложиться. Поэтому. Наверное, не только Португалия, но и Исландия показала, что такое, когда... Вся команда единая, не только команда единая, а единая вся страна. Это был чемпионат духа. И сейчас тренд духа. Если раньше мысли, то сейчас духа. Без духа никто не выиграет. Как бы ты ни был техничен. Если вот этого нет, то все. Ну что, друзья, спасибо всем, что были с нами. До встречи в новых проектах. С вами были очаровательная Влада Миронова, неотразимый Леонид Потемкин, наш гуру-эксперт Алексей Беловол. Спасибо, Леша, огромное. Всегда очень интересно, познавательно. И я думаю, что мы продолжим наше сотрудничество. Ну, это обязательно нужно продолжить. Но все зависит от слушателей. Играйте, друзья мои, по жизни и побеждайте. С вами была программа «Из Парижа с футболом». Радио Шансон представляет из Парижа с футболом.